Обида – это чувственная реакция на несправедливо причиненное действие по отношению к нам, а также вызванные этим отрицательно окрашенные эмоции. Обида включает в себя два переживания. Первое из них – это гнев к обидчику, которое может выражаться даже агрессией, в зависимости, какой обидчик. Но гнев – это 100%. Гнев к обидчику. И вторая реакция или второе переживание – жалость к себе и оправдание себя. Как он мог? Вы понимаете? Это два переживания, которые несет в себе обида. И обида всегда связана с несправедливым действием или отношением по отношению, извините за тавтологию, к нам. Так ведь? И естественная реакция на обиду – это месть. Но Библия говорит, кому месть принадлежит вообще-то? Бог говорит, мне отмщение, я воздам. То есть, когда у нас зарождается это чувство отомстить, мы выступаем в роли Бога. С обидой нужно разбираться быстро. Послушайте, обижаться не грех, потому что это естественная реакция на несправедливость. Мы люди душевные с вами, не только духовные, но мы и душевные, мы ранимые. Так ведь? И реакция на несправедливость наша, естественная реакция на несправедливость, за что? Вы понимаете, да? И очень важно, то есть не грех обидеться. Грех – это когда мы начинаем носиться с этой обидой, и мы не делаем в этот момент быстрого решения. Очень важно, мы как верующие в этот момент, очень небольшой момент, где Бог ожидает нашего решения. Как нам поступить с тем, что нам сделали больно? И мы знаем правильный ответ. Простить. И послушайте, это решение, это не чувство. Мы должны сделать решение. Когда тебе делают больно, несправедливо, это небольшой, короткий промежуток времени, где ты должен сделать решение. Твои чувства хотят мести, твои чувства или гнев, или жертва, то есть твои чувства, но библейский принцип – сделать правильное решение в этот короткий момент. Или простить, или отомстить. Вы понимаете? И это должно быть быстро. Поэтому обидеться не грех, но носиться с этой обидой – это как вот просто распространять этот яд, который отравит все твое тело. И на самом деле может погубить твою жизнь. Мы дальше вернемся. Это все постепенно, хорошо? Чтобы мы поняли это все. Поэтому мы знаем противоядие. Это решение простить. И это не значит, что вы сразу прощаете. Вы делаете решение. Господь, я делаю решение, и я прощаю моего обидчика. Но процесс прощения – это процесс. Вы понимаете, да? Но очень важно вот этот момент. Очень важно этот момент. Я просто вам говорю, насколько это важно. Если мы не прощаем, и мы хотим справедливости и так далее, вы должны понимать духовный закон. Непрощение закрывает небеса. И в духовном мире пустоты не бывает. Если небеса закрываются, преисподняя открывается. И тогда бесы-мучители начинают входить в нашу жизнь, лишать нас сна, крутить мультики, вот, как бы отомстить, как бы что другое, третье, всякие, и разные моменты, вы понимаете? Об этом говорит нам Писание. Смотрите, Матфея 18 глава. Матфея 18 глава. Я говорю сейчас, как это работает.
чтобы мы разбирались. Мы знаем это местописание, и здесь Иисус говорит о прощающей любви. 18 глава, 21-22 стих. Тогда Петр приступил к нему и сказал: «Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До 7 ли раз?» Иисус говорит ему: «Не говорю тебе до 7, но до 70 раз». Другими словами, Господь говорит: живи в прощении. То есть живи, делай это быстро, делай это быстро. Друзья, мы живем в несовершенном, агрессивном, несправедливом мире. Не ищите справедливости, ее нет в этом мире. Вы будете разочарованы. Чтобы не разочаровываться, живите в прощении. Живите в прощении. Притчи, 19 глава, 11 стих. Пусть это станет, знаете, запишите это место Писания, пусть прочитайте, просто молитесь этим местом Писания. Пусть это станет, основополагающим принципом, в вашей жизни легко смотреть на людей, которые причиняют вам зло. Нас будут продолжать обижать. Мы живем в этом несовершенном, несправедливом мире. Вы будете сталкиваться с несправедливостью. Во власти, в церкви, на работе, где бы ни было вообще, друзья, вы будете видеть несправедливость. Вы понимаете? Притчи 19 глава, 11 стих. Там написано: «Благоразумие делает человека медленным на гнев». То есть мы знаем, что реакция на обиду, гнев, да? Благоразумие делает человека медленным на гнев, и слава для него быть снисходительным к проступкам. Я понимаю, это непросто. Снисходительным проступком. Вы понимаете? Вот почему нам нужна помощь от Господа. Господь, я прощаю этого человека, но ты помоги мне простить его. Вы понимаете? Мы делаем решение, мы говорим перед Богом: я прощаю моего обидчика, но, Господь, помоги мне простить. И это процесс уже. Но вы сделали правильный шаг. Вы произнесли это. Но если мы не произнесли это, и мы жаждем справедливости, тогда закрываются небеса, и тогда что-то открывается с другой части, и это приходит в нашу жизнь. Это духовный закон. Вот почему не стоит носиться с обидой. Мы разрушаем свою жизнь. Мы даем приглашение бесам и нечистым духам входить в нашу жизнь, в нашу душу и даже в наше тело. И разрушать через болезни, через немощи, через депрессию, через различное повышенное давление, в общем, куча разных моментов, которые начинают разбалансировать даже наше физическое тело. Обида вроде бы как не безобидная вещь, да? И смотрите, что Иисус дальше говорит. Он приводит притчу дальше о двух людях. Он господин, да, и один человек должен 10 тысяч, там был талантов, да, там чего-то там должен там. И он должен был господину. И господин его говорит: ты мне должен, поэтому я накладываю арест на все твое имущество, жену и детей в долговую яму и тебя, пока ты не отдашь это все. Но он упал, начал молиться и просить его. И господин смилостивился, говорит: хорошо, я отпускаю тебя, я прощаю тебе долг. И он вышел и увидел просто, как другой человек должен был ему там $5, допустим, да. И тот взял, Писание говорит, начал душить и говорит: отдай мне.
Вот. И тот говорит, у меня нету сейчас. И он его просто в долговую яму. И друзья этого человека пришли и донесли это господину. Он говорит, слушай, того, которого ты помиловал, смотри, как он отнесся к другому, который был должен. И я прочитаю это место Писания, потому что Иисус показал вообще-то отношение Бога Отца к обидам. И насколько это чревато для нашей жизни, и насколько это опасно, и отношение Бога к этому. И смотрите, 32 стиха и ниже. «Тогда государь его призывает его и говорит, злой раб». Поймите, когда мы живем в непрощении, в глазах Бога, мы из добрых и послушных сыновей превращаемся в злых людей. Злой раб. Весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища твоего, как и я помиловал тебя? И разгневавшись, государь отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Кто такие истязатели? В Библии есть только, истязатели – это те, которые мучают. И единственное, кого мне, мучители, которые мне падают на память, это нечистые духи, это бесы, которые призваны мучить нас. И на самом деле, я еще раз повторю, когда мы избираем жить в непрощении, тогда небеса закрываются, открывается преисподня, и тогда нечистые духи получают легальное право приходить в нашу жизнь, чтобы мучить. И вот дальше, финал всего этого, Иисус говорит об этой притче, Он говорит финал. Это удивительно. «Так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своего брату своему согрешений его. Так и Отец мой поступит с вами». Это серьезно. То есть для Бога, Бог знает силу прощения. Бог знает цену прощения, потому что Христос заплатил высокую цену за то, чтобы мы получили дар прощения. Хорошо. И еще очень важный вопрос, что мы разбираем сейчас людей обиженных. Вы заметили, что обиженные люди всегда правы? Давайте будем честны. Мы включаем роль жертвы, как он мог, как она могла, за что. Вы понимаете? И на самом деле, когда мы живем в вот такой ране обиды, знаете, вообще обида – это душевная рана. Душевная рана. И когда мы не делаем решение простить, знаете, эта рана никуда не девается. Если рана, кто из вас понимает, что если рана, которую вы сделали порез, и не обрабатывать, она начинает гнить, не заживать. Если это царапина, то да. Она начинает гнить, и она начинает вонять, и она начинает притягивать к себе мух. Кто князь навозных мух? Имя ему Вельзевул. Он же Люцифер, он же Сатана, он же древний змей. Вы понимаете, друзья? Поэтому очень важно, чтобы мы понимали, как работает обида. И обиженные люди, когда такие вещи происходят, эта боль, эта рана, она начинает видеть действительность в другом свете, в другом ракурсе. Ты начинаешь слышать не то, что говорят. Раны и боль в нашем сердце преломляют действительность и то, что мы слышим. Так или нет? Но я просто показываю вам, рассказываю то, что мы все когда-то переживали. И чтобы мы больше никогда не переживали и что-то делали с этим. Чтобы мы знали механизм, как это работает. Я думаю, что вам должно быть полезно это. И притча 18 глава, 19 стих
Ну, достучаться к обиженному человеку и доказать, что это не так, как ты видишь и слышишь, очень трудно. Вы когда-нибудь с обиженным человеком пытались ему доказать обратное? У вас получилось это? Как правило, не получается. Он одержим местью, возмездием, несправедливостью, вот, которую к нему, он ранен, он больной, и он действительно вся преломлена. Достучаться невозможно. И притчи 18-19 это очень похоже. Написано: озлобившийся брат неприступнее крепкого города. Окей. Понятно, как работает обида? Совпадает? Ну, где-то там, плюс-минус. Хорошо. Следующее, мы переходим к следующему этапу. Горечь. Это следующая ступень градации или деградации нашей духовной жизни. Это то, что приносит духовную смерть в нашу жизнь. Если мы не разбираемся с обидой, если мы решаем жить в непрощении, или не то, что решаем, а носимся с этим, я скажу вам, друзья, неразрешенное чувство обиды обязательно приведет нас к горечи. Неразрешенное чувство обиды обязательно приведет нас к горечи. Я сейчас теперь перехожу к другому, что такое горечь. Я дам определение, что такое горечь. Горечь – укоренившееся чувство обиды, то есть обида, которая пустила корни. И ты понимаешь, что если что-то пустило корни, то очень скоро начнутся плоды. Горечь – укоренившееся чувство обиды, зацикленное на болезненных событиях или ситуациях, окрашенное враждебностью по отношению к обидчику. Repeat, повторю. Горечь – укоренившееся чувство обиды. Зацикленное на болезненных событиях. У обиженных людей очень хорошая память. Вы можете 1000 раз сделать добро человеку, но один раз невзначай обидеть, он забудет напрочь все 1000 раз добра, но будет помнить очень красочно, подробно, в мелочах, обстановку, тембр голоса, твои глаза всю жизнь. Я говорю сейчас, как жить без Бога. Не дай Боже, чтобы верующие так жили. Но они живут, к сожалению. Горечь, укоренившееся чувство обиды, зацикленное на болезненных событиях или ситуациях, окрашенное враждебностью по отношению к обидчику. Вам знакомо такое чувство, что вроде бы просто, все, вроде бы как пылью все поросло, там все поросло таким, все такое вот, ваш обидчик где-то там, вы его не видите, и все нормально, и вдруг вы слышите, что у вашего обидчика что-то происходит нехорошее в его жизни, и вы втайне, глубоко внутри, вам знакомо это чувство, да? И вы радуетесь. И вы так про себя: Бог есть. Но это не Бог, друзья. Это ваше и мое непрощение. Вы понимаете, да? То есть где-то внутри вы
втайне радуетесь, то, что у вашего обидчика не все так хорошо. О, Господь, помоги нам. Вот это, друзья, горький корень. Это уже то, что обида пустила корни. Смотрите, обида вообще-то это личное чувство и переживание. Так ведь? То есть на личном уровне тебя обидели лично. То есть это твое личное, тебя обидели. Вы знаете, что два человека могут быть рядом, вот, сказать, кто-то может сказать, одного обидит, а другому как все равно, да? То есть мы ранимые. Это личное, просто это личное чувство и переживание. Но если мы сделали решение обидеться, а не простить, то очень скоро личное чувство обиды станет достоянием общественности. Обида прорастает, становится горьким корнем. И этот горький корень, он обязательно даст плоды. И, как правило, обиженный человек, он идет к самым близким людям, своим друзьям, жене, мужу, подругам, да, и он обязательно, это твое личное, но если ты сделал решение не простить, это становится горьким корнем. Горький корень прорастает, дает плоды. И для того, чтобы разобраться с обидчиком, ты идешь к другим людям, и теперь личное становится общественным. Ты идешь к своим друзьям, подругам, и ты говоришь, представляете, обиду нельзя, вы понимаете, горечь обязательно выплеснется. И ты идешь и говоришь, ты представляешь, у меня такое было, со мной вот это поступили, вот так вот сделали, вот так и это. Вы понимаете, что мы выступаем всегда в роли жертвы. И на нас смотрят, мы же не идем к посторонним, мы идем к близким, которые знают нас, душа в душу, которые мы крестили, женили, хоронили и так далее и тому подобное. Наши душевные, наши связи. Мы рассказываем, как нам больно. Какая реакция от этих людей? Как они могли? Тай мы, тай я. Вы понимаете? То есть фактически это получается подпитка для твоей горечи. Ты получаешь негативную силу, демоническую силу для того, чтобы уничтожить обидчика. И это подобно как камень, брошенный в воду. То есть ты бросил камень, первый круг. Это твои близкие, родные, которые 100% тебя поддержат, они же знают тебя. И ты набираешься силы этой просто. И потом следующий круг. Это какие-то люди, с которыми ты более-менее знаком, и ты начинаешь говорить им, распространять определенные вещи относительно твоего обидчика. Это так работает. Огорченное сердце и душа уже будет движимо ненавистью к обидчику и делать все, чтобы очернить, уронить авторитет, обесценить, унизить, растоптать обидчика как личность при любой возможности везде. Тихо стало. Тихо стало. Я хочу показать вам, как это работает. Как это работает. Потому что то, что было раньше личным, обида – это личное чувство. Если мы не разбираемся, оно становится горечью. Пускает корень. Корень, там, где есть корень, обязательно будут плоды. Ты начнешь делать свою обиду общественным достоянием. Для того, чтобы уничтожить эту личность, бросить тень на нее, растоптать, раздавить. Так это работает. И знаете, что удивительно в этом порыве мести? Врагами твоего обидчика
становятся все его близкие друзья. Евреям 12 глава, вы знаете это местописание. Друзья, выход есть. Должно все закончиться хорошо. И я прочитаю 15 стих, вы знаете это местописание. «Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божьей, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие». Вау! Это очень, вот это местописание, которое говорит, то, что я вам в развернутом виде сейчас показал, как это все работает. И автор послания, он говорит, наблюдайте, наблюдайте. Это здесь не написано, наблюдайте за собою. Он говорит, наблюдайте за вашим окружением, наблюдайте, с кем вы общаетесь, наблюдайте, это значит, будьте внимательны к своему окружению, что говорят о других ваши друзья, близкие, братья и сестры. Что выходит из их уст? Горечь, обида, разочарование, недовольство, ропот и так далее и тому подобное. Что выходит? Наблюдайте, потому что если мы поддерживаем обиду в этих разговорах, горечь, ропот в этом разговоре, мы сами того не понимаем, что мы оскверняемся через горький корень. И это лишает нас Божьей благодати. Это закрывает доступ Божьей жизни в нашу жизнь. Вы понимаете? Это очень важно, друзья. Это очень важно, чтобы в том сообществе, в котором мы находимся, были слова назидания, ободрения, молитвы, любви, то есть ходатайства, понимаете? То есть действительно, но если вдруг даже мы попали и мы слышим какие-то слова негатива, слова горечи, мы чувствуем этот горький, я думаю, что вы понимаете, вы сразу будете чувствовать горечь, обиду, так ведь или нет? Вы будете чувствовать горечь и обида не будет молчать, она будет выходить наружу. Сначала обида внутри, неразрешенная обида приведет горечь. Горечь становится общественным достоянием и так далее. Вы понимаете, да? И очень важно, чтобы мы наблюдали за всем этим, были внимательны, чтобы мы не вовлекались в конфликты. Если есть, знаете, бывают личностные, обычно конфликты, они личностные. Если мы видим, что это личностный конфликт, и кто-то из этих людей пытается сделать его общественным, потушите пожар. Если уже вы стали свидетелем конфликта, то на основании Божьего Слова станьте человеком, который примирит эти стороны на основании Божьего Слова. Но не участвуйте в разборках. Потому что как только мы или одну, или другую сторону поддерживаем, мы начинаем оскверняться. Вы понимаете, друзья? Поэтому, если уже мы вошли в конфликтные какие-то разборки, то мы должны быть миротворцами на основании Божьего Слова примирить этих людей. Не участвуйте в конфликтах, но будьте миротворцами. Но будьте миротворцами. Поэтому, подводя итог, нерешенная обида приводит к горечи. Горечь, друзья, вот когда мы огорчены, это обязательно приведет к разочарованию. Мы разочаруемся в людях. Так ведь? Мы разочаровываемся в людях. Мы разных людях. Если это в церкви, это братья, сестры, это лидеры, пасторы. В итоге мы в церкви разочаруемся. И конечный итог, мы разочаруемся в Боге. Где же Бог? Почему Он не воздаст?
И это может быть огромным препятствием в нашей жизни, чтобы исполнить то призвание, то предназначение, которое Бог положил на нашу жизнь. Бытие, 37 глава. Я сокращу это, я не буду читать все, но кое-что прочитаю. Мы читаем об Иосифе. Я прочитаю с 1 по 8 стих. Иаков жил в земле странствования отца своего, в земле ханаанской. Вот житие Иакова. Иосиф 17 лет пас скот вместе с братьями своими, будучи отроком, с сыновьями Ваалы и сыновья Зелфы, жен отца своего. И доводил Иосиф худые о них слухи до отца их. Как вы думаете, какое отношение было у братьев старших к отроку Иосифу, который по своей простоте рассказывал папе, что делали его старшие братья? Злость, ненависть. То есть это обижало, это оскорбляло братьев. Так ведь, да? По своей простоте Иосиф, будучи младшим братом, тянулся к старшим. Видать, эти старшие были довольно-таки старше. Кто из вас имеет или имел вообще старших братьев или сестер? У меня есть старшие братья, родной, двоюродные, и я всегда хотел быть с ними. Но я был на 4-5 лет младше их, и я многое чего не понимал. Поэтому, когда я был с ними, я видел все, что они делали. И по своей наивной простоте приходил домой и говорил: там Толик вот это сделал. И отец слушал: Толик это сделал? Толик, а ну иди сюда. Володя говорит, что ты это сделал. Я это кто сказал? То есть понятно, что в следующий раз мои братья уже не хотели брать меня с собой. Я не хотел им зла, я не знал, что курить это плохо, материться плохо, красть у соседей там груши там и так далее плохо. Но я просто, мы там вот это, а Толик там взял, закурил там сигарету и так далее. Просто по простоте. Я так утрирую, вы понимаете, да? То есть я думаю, что Иосиф был вот такой вот брат, который любил своих братьев. Я вижу, что он любил своих братьев. Но он многое чего не понимал. И то, что он видел, он доносил отцу. Отец разбирался с братьями, братья ничего общего не хотели иметь со своим младшим братом, да? Он стукач, стучал, закладывал нас. Мы не хотим, мы ничего не можем при нем сделать того, что нам хочется. Не совсем правильного. Поэтому у них были определенные натянутые отношения. Они были обижены этим поступком, и они ненавидели. Но вдруг и у Иосифа просыпается дар. Он начинает видеть пророческие сны. И по наивности он идет и рассказывает своим братьям: братья, я видел, как 12 снопов там поклонились мне, 13-му снопу. И когда мы читаем это все, смотрите, да, я прочитаю 4 стих. «И увидели братья его, что отец их любит», а он еще сделал, знаете, там еще и зависть была, потому что отец любил сына старости своей и пошил ему прекрасную разноцветную одежду. «И увидели братья его, что отец их любит его более всех братьев, и возненавидели его». То есть накопительная ненависть идет. «И не могли говорить с ним дружелюбно. И видел Иосиф сон, и рассказал братьям своим, и они возненавидели его еще больше. И он сказал им: выслушайте сон, который я видел. Вот мы вяжем снопы посреди поля, и вот мой сноп встал и стал прямо, и вот ваши снопы стали кругом и поклонились моему снопу. И сказали ему братья его: неужели ты будешь царствовать над нами, неужели будешь владеть нами? И возненавидели его еще больше». То есть вы можете представить, что питали старшие братья, вот такая накопительная ненависть. Знаете, во что она вылилась? Прошло время, и они пошли пасти скот отца. И долго их нету.
И отец говорит: послушай, что-то давно нету братьев твоих. Возьми покушать им, принеси, найди их и дай им, чтобы они поели. И он по доброте своей взял и начал искать. Начал искать их. И он нашел. И вот он идет к ним. И вот они увидели его. Как вы думаете, обрадовались они? Там написано: вот сновидец идет. И знаете что? Обида начинает говорить: давайте убьем его. Они братья. Давайте убьем его. Помните, да? Обида, она желает мести, гнева, смерти своему врагу. Давайте убьем его. Но старший брат Рувим, он говорит: не будет крови на нашем брате. Поэтому не будем убивать его. Они взяли пищу, начали кушать, а с Иосифа сняли разноцветную одежду, чтобы не раздражал, и бросили в ров его. Связали и бросили в ров его. Рувим ушел куда-то к овцам, и братья сидят. Иуда говорит: слушайте, жить с таким нет смысла, говорит. Давайте продадим его. Караван египтян идет. Давайте продадим его. То есть, что чувствовал Иосиф? Его хотели убить, и его продают. Его продали. Он попадает на рабовладельческий рынок, его покупает Потифар. Потифар видит, что Господь с ним. Когда вы читаете эту историю, вы очень часто будете встречать: Господь был с Иосифом. Господь был с Иосифом. Когда я рассматриваю нашу тему, Бог не может быть с человеком, который ходит в непрощении. В семье Потифара он на высокой должности, потому что Господь с ним. Жена Потифара смотрит на красивого еврейского юношу и говорит: я хочу спать с тобой. Он говорит: нет, я боюсь Бога. Говорит: я хочу спать с тобой. Она чуть ли не изнасиловала его, он сбежал, просто оставив свою одежду. Она обвинила его в изнасиловании, что он хотел изнасиловать. Потифар просто сажает его в тюрьму. За что, Господи? Ложное обвинение. Он ничего не совершил. Он попадает в тюрьму. Когда он попадает в тюрьму, вы снова прочитаете: но Господь был с Иосифом и дал расположение темничному стражу, и в итоге он стал вторым смотрящим по тюрьме. Вторым смотрящим за всеми. Через 8 лет, никто не знает, выйдет он оттуда или нет, через 8 лет попадает в тюрьму хлебодар и виночерпий. И они в одной камере, им снятся сны, вы помните, да? Хлебодару снятся сны, что там вороны клюют, и он говорит: через 3 дня тебя... А ты через 3 дня выйдешь и подашь царю вино. И так происходит. И виночерпий, когда выходит, говорит: слушай, что я могу сделать для тебя? Говорит: скажи царю, что я не виновен. Пусть пересмотрит уголовное дело. Обязательно это сделаю. Он вышел, и написано: и забыл. Прошло 2 года. 2 года. Фараону снится сон. Вы помните, да? Снится сон, там эти коровы, там худые, толстые, там такое вот, колосья, там все такое. Кто может истолковать? И виночерпий говорит: ой, согрешил я перед Господом. Я же попал, помнишь, 2 года назад попал в немилость тебе, ты хотел казнить, но там был еврей, который обвинен по ложному. Он истолковал нам сны, и он так исполнились. И поднимает фараон
Иосифа. Лет, там 10 или 12 лет, там хронология такая. Парень ни за что отсидел. Он мог несколько раз обидеться на людей, на Бога. Он видел такое призвание, он такое слышал пророческие вещи, через сны. И получилось не возвышение, а полный андеграунд. Можно было бы просто разочароваться. Если бы Иосиф обиделся хотя бы на кого-то, я думаю, он бы никогда бы не вышел из тюрьмы. Знаете, я скажу вам, многие христиане находятся в этой тюрьме. Обиды, где-то как-то их обидели в церкви или еще что-то. Братья, сестры, лидеры где-то как-то обидели словом и сами того не понимают. Они заключили себя в тюрьму, мучаются. Их жизнь идет не наверх, а вниз. И то призвание, которое Бог положил на них, они просто хоронят в этой тюрьме непрощение, обиды и горечи. Посмотрите на Иосифа. У него было столько моментов обидеться. Столько моментов разочароваться. Если бы он это сделал бы, я бы скажу вам, друзья, я с большой долей вероятности скажу вам, еврейского бы народа не было бы. Вы читаете историю? 75 душ. Голод. Если бы не Иосиф, они бы все бы умерли. Мы знаем историю. Если бы не Иосиф, если бы он обиделся, он бы не вошел в свое предназначение и свое призвание. Он бы не увидел через столько лет исполнения этих пророческих снов, если бы он справедливо обиделся. 45 глава Бытие. Он уже был мертвый для своих братьев, он был мертвый для своего отца, но он был живой для Бога. Это очень важно, друзья. Люди могут считать вас мертвыми через все то, что вы проходили. Но Бог, Он сердцеведец, Он видит твое сердце. И если мы храним наше сердце больше всего, тогда источники жизни будут выходить, и Бог будет использовать это. Вы со мной? И итог просто. 45 глава, с 4 стиха. «И сказал Иосиф братьям своим». Помните, когда он открылся? Вы понимаете, у него уже, даже если вдруг он достиг всего этого, у него была вся карательная машина Египта, чтобы рассчитаться со своими обидчиками напрочь, секир башка. Но чем было наполнено его сердце? Справедливостью, ненавистью, гневом? Или он во всем том, что он пережил, он увидел руку Божью, что Бог очистил его сердце, Бог помог ему пройти через несправедливость, через смерть, через унижение, через... Просто Бог помог ему из темницы просто подняться и стать вторым человеком в империи. Вау! И сказал Иосиф братьям своим: подойдите ко мне. Они подошли. Он сказал: я, Иосиф, брат ваш, которого вы продали в Египет. Вы помните, что они переживали, когда он открылся? Они подумали: все, смерть. Но слова Иосифа, человека, который сохранил свое сердце от обиды и горечи,
но теперь не печальтесь и не жалейте о том, что вы продали меня сюда, потому что Бог послал меня перед вами для сохранения вашей жизни. Ибо теперь 2 года голода на земле, еще 5 лет, в которых ни орать, ни жать не будут. Бог послал меня перед вами, чтобы оставить вас на земле и сохранить вашу жизнь великим избавлением. Итак, не вы послали меня сюда, но Бог, который и поставил меня отцом фараону и господином во всем доме его, и владыкою во всей земле египетской. Какой финал? Какой финал? Сердце свободное от обиды и горечи. Поймите, если у нас нет обиды и горечи, то пустоты не бывает. Любовь будет наполнять наше сердце. Его любовь будет наполнять. Невозможно, чтобы Божья любовь находилась в одном сердце, в одном месте с обидой и горечью. Мир и вражда ничего общего не имеют.